Під стінами Комсомольської міської лікарні сьогодні зібралися мешканці селища енергетиків, яких турбує подальша доля даного закладу охорони здоров'я. Причиною цьому стала новина, яка розповсюдилася Слобожанським стосовно того, що з початку 2017 року люди залишаться без даного закладу охорони здоров'я. Люди прийшли, аби почути відповіді на питання, що їх турбують. Я пришла на прием до доктора и думаю, все собираются. И там мне посетитель говорит, что так и так вашу больницу у вас забирают. И я, между прочим, рабочий, работаю и работала в больнице. И работаю по настоящее время еще. Потому что пенсия маленькая, надо где-то на лекарства деньги зарабатывать. А тогда еще будем ездить, в чем балакле. Это, а Господи, помилуй, мы туда не доедем. последнее время собственно говоря, я попала просто во все три больницы за полгода и во всех больницах люди переживают, люди разговаривают о том, что будет реорганизация, поскольку информации мало, ну знаете, как вот информации нет, люди переживают, люди не знают, поэтому, собственно говоря, люди собрались для того, чтобы поговорить с главврачом, чтобы осветили этот вопрос, рассказали о перспективах, которые будут, вот, чтобы люди люди знали, что происходит. Люди говорят о том, что э Профильная больница ну, предложена или обсуждается, никто уже точно не знает. А, будет создаваться в изюме либо в Балаклее. Поэтому, естественно, жителям поселка Комсомольского, а, жителям, я думаю, Змеева и всего Змеевского района. А поскольку мы находимся на большом расстоянии, ну, на значительном это 85-100 километров от Змеева а, до изюма, это будет очень неудобно. Люди обеспокоены тем, каким же образом... Например, больному, да, которого, которому приехала скорая помощь, будет доставляться до э, районной больницы «Изюма». А вот, каким образом будет предоставляться там эта помощь, плановые больные, да, которые хотят получить лечение, каким образом они там, там будут получать. И, конечно, большая беспокойность, что же будет с нашей городской больницей и э, что будет с центральной районной э, больницей «Змеева». На зустрічі з громадою прибули представники влади та керівництво лікарні. Вони одразу ж вирішили заспокоїти людей. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України очікується оптимізація ліжкомісць, а про закриття самої лікарні наразі не йдеться. минулому році була видана постанова Кабінету міністрів України 25 листопада 2015 року номер 1024 про затверждение нормативы обеспечения стационарным и лекарняным лишкам розрахунку на 10 тысяч населения. В настоящее время вся постанова реализуется. Реализуется, каким образом происходит оптимизация лишкового фонда по всей Украине, в том числе по Харьковской области, по Змейскому району сколько лижек оптимизоваты. Согласно этой постанове, была разработана методическая рекомендация. Харьковский медико-информационный центр по этой методике просчитал и довел свои рекомендации до каждого медицинского учреждения. Конкретно по нашей больнице должно быть скорочено 25 лижек. Після чисельних обговорень, які передували даному рішенню, було вирішено, що скороченню підлягають 25 ліжок: по 10 в дитячому та інфекційному, та 5 в гінекологічному. За словами головного лікаря, на якість надання послуг дане скорочення не вплине. Ми вирішили, щоб максимально не знижаючи качество і доступність медичної допомоги, вирішили скоротити понемногу по всім відділенням. Конкретно это 10 инфекционных лижек, 5 гинекологических и 10 детских лижек перепрофилировать в денного перебывания Все эти решения, они были, в общем-то, неоднократно обсуждены, обговорены. Так конкретно, допустим, по детским лишкам фактически у нас дети на ночь в этом отделении не лежат. Поселок маленький, получают лечение, уходят домой. Естественно, это для стационарного лишка это недопустимо. Есть денный стационар. Этот данный стационар он будет работать в том же корпусе, на том же этаже. Никто ничего, никто не передвигает, не передвигает это самое, но по данному стационару пришли, откапались, получили процедуры, массаж, физиотерапию и все, что положено, и так как оно и сейчас фактически, ходят домой. Дмитро Дігтяр, селищний голова, завірив присутніх, що без думки громадськості масштабні рішення, що стосуються подальшого функціонування лікарні, прийматися не будуть. Саме тому він запропонував перенести зустріч на 27 вересня до малого залу Комсомольського селищного палацу культури. Тут 14-й годині відбудеться засідання профільної комісії, де депутатський корпус разом із громадськістю більш детально розгляне це питання і прийме найбільш оптимальне рішення. Поселкового совета вместе с Районным советом и с Администрацией больницы уже принято решение довести до людей, но не таким способом, а нормальным, цивилизованным способом на сессии поселкового совета ситуацию о том, что существует какая-то концепция, о том, что есть возможность, и люди смогут высказать свое отношение к возможной концепции изменения. Вот. А мы, как власти депутаты поселкового совета, <coughs> услышим наших людей, поддержим голосованием. Если это необходимо протокольно, решением сессии, обратимся к центральным органам власти, выскажем наши опасения и наши объективные мнения по этому поводу, для того, чтобы это было, не было ни криком, ни возгласами, которые ни к чему не приводят, а нормальным, официальным и законным мерам, законными мерами воздействия. Вот поэтому 27 числа у нас будет проходить депутатская комиссия перед сессией, которая будет 29 числа, и мы депутатов с депутатами, которые были здесь Пригласили всех желающих посетить малый зал Дворца культуры в 2 часа дня, в котором, в котором смогут высказать и жители свое мнение, и депутаты. И все это будет законно, нормально описано, выслушано. Приглашаем и вас, как средства массовой информации, тоже быть, присутствовать и довести это до жителей всего района. Медична реформа, яка триває в Україні, викликає чимало спірних питань. Вона не завжди об'єктивна в застосуванні на місцях і в плані врахування інтересів простих громадян. Та все ж люди не втрачають надію, що після їх звернень та чітких пропозицій керівництва району та депутатів місцевого рівня, вищі інстанції будуть більш індивідуально підходити до впровадження змін в сфері охорони здоров'я. Ми, в свою чергу, слідкуватимемо за перебігом подій Слобожанській міській лікарні. Про що додатково проінформуємо наших та. let